Всем привет! На связи женская молодежка. Это влог самого непростого выезда в этом сезоне. Команда приехала в гости к Ростову. Сине-бело-голубые идут на 3-м месте, но Ростов на 8-м. Далее пойдет атмосфера дороги. Погнали! Я гадаю на паспорт Сани, давай. Сейчас. На сколько лет я буду богатой? Нет, на твой паспорт. Сейчас я вытащу твой паспорт. Твой? Как она это сделала? Таролог. Видели? Обращайтесь. Берет 50 рублей за расклад. Я продам. Очень долго грузится серии, меня это раздражает. Серии чего? Постучись в мою дверь. Он вообще давно был хайповым, но я только сейчас решила посмотреть. Едем на родину Тихого Дона. Я побываю в книжке. Магия. Немножко магии, хлопцы. Не могу жить без природы. Она каждый миг иная. Все в ней неповторимо. Вечно новые облака, вода, травы, деревья. Но лучше всего мне думается, когда я на охоте, особенно у воды. Ты согласна с этим высказыванием? Да, я согласна с высказыванием автором. Он поднимает проблему о влиянии природы на внутреннее спокойствие человека, на его восприятие мира и все это такое. Там кто-то поет песню. Что за караоке? На весь свой. Соседи, помоги! Какая футболка клевая. Олдскульная. Такие только мне. Подари мне такую. Розовенькая. Да. Сегодня, Лена, расскажите, пожалуйста, нашим зрителям, любите ли вы поезда? Почему да, почему нет? И выбрали ли вы поехать день на поезде или долететь на самолете быстро? Я люблю достаточно поезда, потому что такая некая атмосфера. Ну, если едешь в купе со своими вчетвером, это вообще кайф. Если с кем-то чужим, то, мне не нравится. На самолете тогда лучше. Ну, если, да, с кем-то чужим, то лучше на самолете. А так, я считаю, что на самолете все равно вот эта муторная штука, что ты приезжаешь там за 2 часа до вылета, это все такое. Поэтому время все равно будет так же, как и на поезде поедешь. А на поезде пришел, лег, все, и спи дорогу. А в самолете особо не поспишь. Это, во-первых, во-вторых, мне кажется, интернет часто есть. Тем более в новых поездах. Минимум. А в самолете его нет? Да. Вообще ни в каких, ни в новых, ни в старых. Так, блиц-опрос. Верхняя полка или нижняя? Нижняя. Почему? Удобнее, комфортнее, встаешь, быстрее пошел куда-нибудь. Столик есть. Спать в поезде или всю ночь болтать? Всю ночь болтать. Да. Когда я была еще в Лидере, мы ехали что-то там 2 дня в Крым. Вру. 2 дня куда-то мы ехали. И мы собрались в одном купе всей командой. И начали... Поезд едет, шатается, мы начали вызывать этого... Которые поняли? Да, нет. Пиковая дама? Нет. Чарли. Да. Вот. Помню. И мы что-то спрашиваем, умрем ли мы сегодня ночью. Или что-то такой жесткий вопрос, и там да, и все. Мы не спали всю ночь. Я уже не помню, откуда и куда я ехала. Вот, и я была в купе одна, и был мужчина. И как-то мы разговорились, он меня спрашивал много вопросов, он, про футбол, там, зашла речь. Вот, и я все, легла спать, и на утро проспать его не было. У меня паспорт тут лежал, и я как-то открываю паспорт, а там на салфетке написано ручкой пожелания мне там удачи, там вот. Мне было очень приятно, когда я проснулась, и вот у меня была салфеточка. Представляете, человек додумался, у него не было листочка, ничего, он написал на салфетку и пожелал мне много удачи, там, очень счастья, здоровья, любви, успехов. Это было очень приятно, и я эту салфеточку до сих пор хранила. Она у меня раньше была в паспорте, сейчас я ее вытащила, чтобы, хранилась. В комментариях, кто это был, Да, напишите коту. Напишите мне. Они спать уже хотят просто, они утомились. Все, готов? Проиграла единственный раз, когда играли на желание. Иду. Просто Вика проиграла в Уно, теперь она будет рассказывать шутку. Нам нужно одно кое-что. Тут человек хочет вам сказать. Специально для вас. Давай. Я оброкся синнабоном, и мне было синнабоном. Все, это... 52. Это было Умирающие лица. Что-то не поняли, по-моему. Сема. Да. Белка. Это белка мне помогла. Плохая? Ну, это хорошая. Я плохая, ты хорошая.
Короче, сдыри, короче. Ведь сегодня будет праздник еврея, но все друзья, мы тебя окружим счастьем, мы поднимем за тебя. Ведь сегодня день рождения у тебя. Сегодня твой день рождения. Подарки, вечер будет жарким. Между небом и землей изменя свой рай. Я уходила, я не погасила. Судьба сменила, краса не годила. Я уходила, я не погасила. Не, на самом деле, ну вот это первый опыт такого не в родном городе, на выезде. Ну, я думаю, что это родители, которые, ну, решили даже на расстоянии меня вот поздравить. Честно, мне очень приятно, и настроение прям еще больше поднимает. Я очень счастлива. Ela joga na hora, pra trás ela joga o cu, pra frente joga xoxota. Есть еще какие-то ритуалы перед тем, как вот выйти на поле, может быть, там за день до игры? Когда мы, например, ходим на матчи, янсана есть, я даже не знаю, как называть. Это занюхать, как? Этот нашатырный. Ну вот, короче, когда мы выходим на матч, построение, Да. я у нее забираю ватку с нашатырем, нюхаю. Конечно, девочки у меня еще все против, когда мы идем до поля, и мне обязательно надо или кому-то отдать. Ну, у меня вот с этого сезона вот такая. Да. А так, главное с настроем и с желанием. С Ростовом уже играли в этом сезоне, 5-1 выиграли дома. Расслабляет ли это перед этой игрой или нет? Нет, на самом деле. Дома, конечно, у нас на тот момент сложилось все как надо, а сейчас мы вообще не знаем, мы не представляем, что будет. Во-первых, поле, мы к нему не привыкли. Во-вторых, сейчас дует ветер, что мы на самом деле еще не знаем. Нет, у нас настрой боевой, хотим побеждать, конечно же. Ни в коем случае не расслабляемся. Я очень рада, на самом деле, что приехали мои родные. Это такая некая поддержка моральная и физическая, и не знаю даже, как это объяснить. Ирина, Александр, расскажите ваши впечатления по первому тайму, как вам игра команды и был ли офсайд? Вот главный вопрос. Офсайд я сказать не могу, отсюда не видно нам вообще. Ну, по тайму хорошо, ветер мешает сильно, играли хорошо, молодцы девчонки, борются. Ну, я думаю, дожмут. Девчонки, как вам? Девочки молодцы, все круто, давят. Надеемся на второй тайм. Кто-то из вас занимается футболом тоже, как Настя? Да, в Академии футбола. Ага, на какой позиции? Полузащитник, как Настя, правда. Ага, то есть Настя такой пример для тебя, да? Так, ну несмотря ни на что, это Стольный Град! Это лучший клуб! Это наш «Зенит»! Это Петербург!
Петербург! Только на зенит! Да, опять же нас подвела реализация. Моментов действительно у нас было многовато. Ну, где-то чего-то не хватило, где-то не хватило последнего паса, где-то не хватило добегания и так далее. Очень много причин на это. Несмотря на то, что результат удовлетворительный, они все силы отдали для того, чтобы победить, и имели моменты, и шансы до конца верили. Где-то немножко не хватило, наверное, спокойствия в концовке. Ощущение, что время кончается, заставляло нервничать где-то, и такая излишняя нервозность, наверное, помешала где-то быть более рассудительными в финальной части атак. Но в любом случае мы благодарны нашим девчонкам за самоотдачу, за желание бороться и за то, что неравнодушны они к результату. У нас уже были непростые периоды в этом году, мы с ними справлялись. До конца будем биться, сражаться, обязательно будем медаль. Я вам обещаю, все в порядке. Хорошо, девочки? Давайте похлопаем. Всем спасибо.